Здравствуйте, я профессор Улубаев. Сегодня у нас речь пойдет об анальном кашле. Кашель является следствием многих респираторных заболеваний. При более серьезных заболеваниях, таких как воспаление легких, бронхиальная астма, бронхиты, трахеиты, вирусных заболеваниях, ОРВИ и так далее. Но тем не менее, симптом неприятный, а кашель надо лечить. Вылечивая кашель, мы с вами так или иначе, прямо или косвенно, влияем на первопричину возникновения кашля. Рецептов очень много, но я из многих рецептов вам хочу рассказать очень действенный рецепт с использованием целебных трав. Этот рецепт я приготовляю для своего одного хорошего знакомого, для Андрея. Привет, Андрей! Но тем не менее, этим рецептом могут пользоваться многие, кому необходима такая помощь. Еще хочется подчеркнуть, что кашель может быть причиной курения. Причиной курения, когда нарушается трофика альвеол легких, засорение никотином происходит, нарушается трофика слизистой бронхов, бронхиол, и, естественно, и страдают сами легкие. Это тоже необходимо учитывать. Я заранее подготовил вот такую емкость с крышкой, экологичная посуда, это баночка. Какие травы я при этом хочу использовать? Тысячелистник, мощный противомикробным эффектом обладает, влияет на кровь, кровоостанавливающий. Цветки липы – традиционное средство при лечении респираторных заболеваний. Мать и мачеха. Следующая трава, которую я рекомендую – ромашка, цветки ромашки. Как же без них? Так, следующая трава – чабрец. Входит многие грудные сборы. Чабрец. Ноготки, цветки ноготков, мощные антисептическими действиями обладает. Мята перечная, как отхаркивающие. И березовые почки. Но можно использовать березовый лист. Далее, вот собранный урожай, прошлогодний урожай, ягоды, плоды, точнее, шиповника. Так, ну начнем. У нас с вами баночка, серебряная ложка, можно и деревянную лучше, может быть. Ноготки берем, ноготки. Это цветки ноготков. Кроме как на дыхательные пути, очень хорошо влияет на очищение, для очищения и восстановления клеток печени. 2 столовые ложки. 2 столовые ложки мы добавляем ноготков. Следующая трава. Берем чабрец. Так. Отрезаем. Так, чабрец мы берем вот такое количество. Раз. И 2 ложка. Ну, вы когда будете все это делать, подстелите какую-нибудь бумажку, 2 ложки чабреца, чтобы потом все это собрать и туда же, в эту баночку. Так, чабрец. То, что мы добавили, мы в сторону. Следующее мы берем березовые почки. У меня здесь, но можно взять березовый лист, как я вам сказал. Березовые почки можно на кофемолке измельчить. Но поскольку я вам посейминутно рецепт рассказываю, не буду заморачиваться измельчением, вполне достаточно 1 столовой ложки березовых почек.
Если березовый лист, то вы добавляете 2 столовые ложки. 2 столовые ложки березового листа. Следующий компонент – это мята перечная. Мята перечная. Мы с вами добавляем мяту перечную. Тут много эфирных масел. Добавляем 1 и еще неполную ложку мяты перечной. Так, следующий компонент, который мы с вами добавим, это цветки липы. Жаропонижающие свойствами обладает, патагонными свойствами обладает, мочегонными. И поэтому им, естественно, бактерицидными свойствами обладает цветки липы. Добавляем 2 ложки. 2 ложки. Чуть, чтобы было с горкой. 2 ложки добавили. Так. Следующая трава. Тысячелистник. Мощный антисептик. Противомикробными, противовирусными свойствами обладает тысячелистник. Но тысячелистник, если у кого кровь густая, перебарщивать нельзя. Мы добавим только 1 столовую ложку тысячелистник. 1 столовую ложку. Следующий компонент у нас с вами ромашка аптечная, цветки. Входит во многие сборы грудные. Вот. Мы добавляем ромашку аптечную. 2 столовые ложки. Ромашка, как и мята, обладает успокаивающим эффектом, седативным. Можно и 3 ложку добавить ромашки аптечной. И, наконец, мы добавляем цветки и листья мати-мачехи. Мати-мачехи. Тоже обладает антисептическими свойствами. Вот. Входит во многие рецепты грудных сборов. Добавляем мати-мачеху. Отхаркивающими свойствами обладает. Мы этой травы добавим побольше. Побольше, аж 3 столовые ложки. 3 столовые ложки. Мы забыли с вами. Это у нас шиповник, ягодки. Их можно измельчить, а можно вот так взять ладошку, вот такое количество. Это если измельчить, как раз и будет пару столовых ложек. Мы их туда. Можно не измельчать, а можно и измельчать. На глаз добавляем. Теперь вот сбор у нас с вами. Закрываем крышкой. Крышкой закрываем. И тщательно перемешиваем. Тщательно перемешиваем. Ну, стикер можно написать, грудной сбор. Вот. И вы храните, можно хранить в прохладном месте. Достаете, пьете курс лечения, скажем, 7-10 дней. Можно и 12 дней курс лечения провести. Потом перерыв. Вам станет намного легче после проведения такого курса. Можно повторять курс. Еще раз повторить после перерыва.
Будьте здоровы. Как говорится, не кашляйте.